О чем думаешь, Рэби? Не знаю. Видишь, какой сильный ветер? Ага. Ого, там вообще дерево. Ай! Терпи! Какой сильный ветер! Ну, не для нас. Сейчас, может быть, пыль летит на нас. Пыль? Да, пыль. Кстати, вон там уже пыль летала. Ясненько. И мы будем ждать этого ветра до конца. Мы протерпим эту волну. И не будем больше мы бояться ветров. На этом начинается новая эра собак. Ведь мы, собаки, лучшие друзья человека. И мы должны показать на то, что мы способны. Ты, хаски, я дворняга. Да, мы должны победить. А ты, кстати, какая порода? Я забыл. Ясно. Мы должны вытерпеть это? Да, этот ветер мы должны вытерпеть. Сильный ветер. Да хоть пить. Прости. Ладно. В этот раз я тебя прошу. Ну, чтоб такого больше не было. Хорошо? Окей. Скоро мы будем властвовать над ветром. Кстати, он же нас очень давно тогда уносил. Месяца 2 назад. Да. Мы противостоим этому ветру раз и навсегда. Он закончился. Идем домой. Ладно, потом дальше будем стоять. Ветер не такой маленький, небольшой. Пошли. Итак, ребят, подписывайтесь на Полосатик ТВ, ставьте лайки. И не забывайте подписываться на наш канал. Потому что... ладно, и ставьте еще колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Да. И все это мы по-настоящему. Ветер настоящий, вот это все. Не знаю, будем мы снимать дальше про нас? Наверное, да, будем снимать наши приключения. Ладно, всем пока.